Известные и незаслуженно забытые песни военных лет, а также современные хиты звучали в День Победы на площади Куйбышева. В этом году концерт получился необычным. Организаторы выбрали новый формат мероприятия. Песни Победы исполняли и молодые самарские музыканты, и настоящие рок-легенды. Песня «Туман» сегодня была таким хедлайном в нашем плейлисте. Это песня про воздушных рабочих войны, про наших летчиков, замечательных ребят, которые... И на фронте, и в тылу ковали нашу победу великую. Мы сейчас встречаемся, играем, поем песни, радуемся. Но надо помнить, какой ценой досталась эта радость. Уж слишком шебутные, веселые песни сегодня мы играть не будем, потому что сегодня радость в таком в самом светлом понимании, но в то же время день памяти отчасти. Самарцы подпевали, танцевали и хлопали. Не каждый день можно услышать любимые песни в непривычной рок-обработке, да еще и в сопровождении симфонического оркестра. Праздничное настроение создают любые группы, поэтому это замечательно. Праздник Победы, он во всем, и в искусстве, и на поле боя. Низкий поклон тем, кто выжил, и тем, кто погиб, не зная, каким станет небо 9 мая. Это строчка из песни группы «Серьга». Небо Самары 9 мая 2016 года было безоблачным и мирным. Ну а праздничный концерт под названием «У Победы лица молодые» завершился грандиозным салютом под музыку военных лет. Юлия Чернеева, Артем Сулайманов. События.